Матфея 5 глава. Не понял. Ну что ж, добрый день. Как самочувствие у всех нас сегодня? Что-то нас сегодня больше, чем обычно. Или это потому, что пастор Босе приехала? А принцесса? Ну, хорошо, по-любому, как бы это ни было, ради всех вас видеть. Спасибо, что вы начали ходить по четвергам на служение. Или это уже возрождение, после кризиса. Бог начинает изгнанных возвращать домой. Ну что ж, по четвергам сейчас я начинаю проповедовать, я не знаю, если это проповедовать лучше сказать, или учить. Но как бы это ни было, я по четвергам сейчас начинаю учить и проповедовать на тему блаженства, на тему Нагорной проповеди, вот лучше вот так сказать. Нагорной проповеди. Какая была тема в прошлый раз, кто скажет? Нет, там было две темы. Первая какая была? Общая Нагорная проповедь. Как? Да. Первая была общая тема, которая будет для этой серии. Как будет называться? Нагорная проповедь. Это общая тема, которая будет для всех. Это каждый четверг будет такая тема Нагорной проповеди. А вот каждый день будет еще своя тема специфическая. Но прошлый четверг я начал проповедовать на тему блажения или блаженства. Просто чтобы дать нам понять, что такое блаженство вообще. И я не смог его закончить, эту тему блаженства в прошлый раз. И мы поэтому продолжим развивать эту тему. Это будет блаженство, вторая часть сегодня. Итак, Матфей, кто помнит, что я дал домашнее задание? Человек 25 ответили, 30. Кто ответил? Ответили. Вы знаете, кто делает добро, тот делает для себя. А кто не делает, тоже для себя. Это все будет потом иметь резонанс. Только не сейчас, вовремя. Но свое время. Это все не случайно, когда мы даем задание. Кто-то сдает, кто-то говорит, что это кому надо. Не все равно пастор не проверяет. Нет, ошиблись. Проверяй все. По крайней мере, то, что до сегодняшнего дня прислали. Окей, Матфея 5 глава, с 3 по 11 стихи. 3 по 11 стихи. Но с 1 давайте, с 1 по 11 стихи. Увидев народ, он зашел на гору. И когда сел, приступили к нему ученики его. И он, отверзши уста свои, учил их, говоря: блаженны нищие духом, ибо их есть Царство Небесное. 4 стих. Блаженны плачущие, ибо они утешатся. Блаженны кроткие, ибо они наследуют землю. Блаженны алчущие и жаждущие правды, ибо они насытятся. Блаженны милостивые, ибо они помилованы будут. Блаженны чистые сердцем, ибо они Бога узрят.
блаженны миротворцы, ибо они будут наречены сынами Божьими. Блаженны изгнанные за правду, ибо их есть Царство Небесное. Блаженны вы, когда будут поносить вас и гнать, и всячески неправедно злословить за меня. Радуйтесь и веселитесь, ибо велика ваша награда на небесах. Так гнали и пророков, бывших прежде вас. Now, если вы обратите внимание, какое там общее слово с 3 стиха по 11 стихи? Если вы... Как? Блаженный. Вот именно это слово, на этом слове я и хочу остановить свою проповедь сегодня. Именно об этом мы начали проповедовать в прошлый раз, и мы эту тему и продолжим сегодня. Мы хотим объяснить вам, что такое слово блаженный или блаженство. Мы тогда уже говорили, и некоторые из вас правильно сделали исследования, проверки, и мы выяснили, что истинное значение блаженства или блаженный, который Иисус использует в данной ситуации, обозначает великое счастье, или абсолютное счастье, или большое счастье, абсолютное счастье, большая радость, огромное счастье. И вот Иисус, когда Он говорит, блаженный, кто так поступает, блаженный то, блаженный другой, Он, что Он хотел нам сказать этим словом, и почему оно постоянно повторяется. Иисус, как автор жизни, я напоминаю вам чуть-чуть то, что мы говорили в прошлый раз, а потом начну говорить то, что я не говорил в прошлый раз. Иисус, будучи автором жизни, Он знает свой продукт. То есть, никто больше не может разобраться в предмете, чем его Создатель. Это понятно или нет? Если Иисус есть автор жизни, то лучше Него никто жизнь не понимает. Чтобы мы с вами это разобрались для себя. Значит, если я хочу понять, как жить, и как жить корыстно, выгодно, как жить так, чтобы максимально извлечь для себя пользу от жизни или из жизни, следовательно, у меня большое, огромное счастье. То, что я знаком с автором жизни. И автор жизни, он знает, как жизнь устроена. И раз я с ним знаком, с ним живу, с ним общаюсь, я могу успокоиться и быть уверен в том, что если я буду поступать по его рекомендациям, то я всегда буду попадать в десятку. Десятку всегда буду попадать, и у меня жизнь будет удачная. Но Иисус гарантирует нам не только удачную жизнь, Он также гарантирует нам счастливую жизнь. То будет одно из Его блаженства, многие отметили, это то, что Он говорил, блаженны тем, которые слышат это слово и исполняют его. Блаженны, слышащие это слово, но если он еще и пойдет и исполнять, такому человеку нужно только и завидовать. Огромное счастье, вот слово блаженный, огромное счастье в жизнь приобретает тот, который посвятит себе тому, чтобы исполнить. Не только слушать Слово Божие, но посвятить себя всеми своими энергиями, всеми своими силами, чтобы соблюсти и соблюдать Слово. Если найдется такие, если найдется кто-нибудь, где-нибудь, где бы он не жил, пусть он будет китайцем, или африканцем,
или японцем, или буддистом, кем бы он ни был, если найдется такой, который посвятит себя тому, чтобы не только слышать слово, но еще и жить по слову. Автор жизни, автор неба и автор земли гарантирует такому человеку, где бы он ни был, какой бы ни было его происхождение, какая бы ни были его проблемы, Бог вытащит его с этой проблемы. И Бог станет его гарантом, что он будет жить счастливую жизнь. Он будет счастливым по-любому. Как ни крути, он станет счастливым, если он посвятит себя исполнению и соблюдению этому слову. Поэтому он говорит, блаженны те, кто слышат слово и исполняют. Следовательно, одно из самых умных и удачных шагов и решений своей жизни может заключаться в том, что мы приняли решение слушаться и жить по слову. Это может стать самое ключевое решение твоей жизни. Жить по слову. Потому что если ты так начнешь жить, счастье не будет миновать тебя. И ты не сможешь избежать счастливую жизнь. Счастливую жизнь дана и гарантирована тебе с небесным печатью. Поэтому Иисус говорит, слушайте, я же автор жизни. Я понимаю, что такое жизнь, как она создана, и как ее нужно прожить, чтобы она стала счастливой. Я понимаю это, я автор жизни. Я знаю, как нужно прожить эту жизнь, чтобы остаться довольным самим собой и самой жизнью. Посмотрим вокруг себя, сколько несчастных и недовольных людей. Сколько людей, которые действительно несчастливы. Все только и ищут счастье. Поедете в Америку, поедете в Японию. Я во всех этих местах уже побывал. Весь мир суетится, ища какой же подсказка, в чем же секрет счастья. Но автор жизни, не гуру какой-то, автор жизни, не специалист какой-то, нет, автор, создатель этой жизни. Не президент какой-то, не экономист какой-то, не финансист какой-то, нет. Его создатель жизни, ее создатель говорит, уже дает нам практически паспорт и дает нам все расписку. Как можно здесь на земле уже иметь счастливую жизнь? Поэтому он начинает его проповедническую деятельность с этого. Это была его первая проповедь Иисуса. И он начал это с тем, чтобы раскрыть нам ключ к самому большому дефициту, который есть на земле. В чем этот дефицит заключается? Иисус сам знает, в какой самый главный дефицит земли. Это дефицит счастья. Поэтому именно с этой темы и начал он свою проповедь. Он знает, где больше всего болит у человечества. Он знает, какой самой отчаянная потребность и нехватка человечества. Он знает, в чем заключается эта нехватка. Он знает, где эта нужда, где что у кого болит. И он знает, что все несчастья людей, и все боли людей, и все их недовольства связаны с тем, что у них нету понимание, как нужно приобрести счастье, как нужно к счастью прийти. Вы можете это экспериментировать.
Значит, 2000 лет после того, как Иисус об этом уже заявил. Вы можете пойти сейчас, взять микрофон или камеру на улицу и спрашивать у людей, любой стране причем, что почему и в чем заключается счастье. Вам скажут, ой, что вам надо, чтобы вам стать счастливым? Спросите у людей, вам скажут. Что для счастья? Здоровье. Допустим, кто-то скажет здоровье. А кого-то спросит, а кто-то другой скажет деньги. Если вы мне дадите столько денег, я буду счастливым. А кто-то скажет дом. Материальный, в основном люди будут говорить о материальных ценностях и материальных ценностях. Это то, как люди думают. Но они вообще не имеют понятия на самом деле. На самом деле Иисус лучше знает. Но эксперименты, и опросы по всей земле тоже показывают, что эксперименты, которые, интервью или опросы, которые проводимы были среди наибогатейших людей, самых богатых людей планеты, что показывает, что счастья нету у богатых людей. Чаще всего депрессии находятся. То есть, что счастье не зависит от материальных вещей. Это тоже уже доказано. Поэтому в чем же, как найти это счастье все-таки? Потому что кто-то из вас сейчас слышит меня и думаете, все, я понял ключ. Я начну жить и стараться жить по Слову Божьему. Значит, у меня будет все то, что мне надо. Значит, у меня тогда будет дом, у меня тогда будет деньги, у меня тогда будет... Вы так понимаете мои слова. Потому что я говорю, счастье, вы все равно его уравняете по-своему. Если я так буду жить, и у меня будет счастье, значит, Бог мне даст все то, что мне надо для счастья, значит. Значит, он мне даст хорошего мужа, даст хорошую жену, даст хорошую семью, даст хороших детей, и даст еще, чтобы неплохо прожить эту жизнь. И мы об этом думаем, когда мы говорим о счастье. Но он вообще об этом не говорил. И в эти все блаженства, он вообще не говорит об этих вещах. Да, иногда будут материальные ценности и материальные составляющие, элементы нашего счастья, материальные блага. Но не нужно иметь именно эти материальные вещи, чтобы быть счастливыми. Об этом Иисус и говорит, что счастье по-настоящему это внутреннее и невидимое составляющее. Это духовное, невидимое проявление. Что счастье зависит не от внешних факторов, но на самом деле настоящее счастье зависит от внутренних факторов, от внутреннего состояния. Следовательно, счастье не в машине, счастье не в деньгах, счастье не в хорошей семье, счастье не в внешних, во всех внешних вещах, которые мы зачастую полагаемся. Счастье зависит только от состояния духа, состояния души каждого человека. Допустим, может быть, эта сестра сейчас меня слышит. Недавно я разговаривал с одной сестрой, которая говорит, мне уже за 30. Я уже заработала свой миллион, и у меня хорошая работа, у меня призвание, я хочу этого делать. Но пастор, мне это все уже не надо. Вот мне уже 33 или сколько-то там. Мне уже за 30, мне это уже не надо, это уже меня не радует. Раньше я думал, что я заработал деньги, но эти деньги меня уже не радует. Но мой бизнес уже меня не радует. Меня она говорит, удручает то, что я приезжаю домой сама, в своей квартире, 4 стены, и я одна. И у меня нету ни мужа, ни жены, ни детей, а у меня только, сама. И у меня нету радости. То есть, она начинает терять радость, у нее почти депрессия начинается. И она говорит, сейчас я хочу решить этот вопрос. Если я решу этот вопрос,
Все будет. Только этот вопрос остается в нерешен. Но это иллюзия, друзья. Это иллюзия. И если вы все еще из тех людей, которые так считают и так думают, вы не поняли главное в жизни. Вы еще не стали целостной. Если вы все еще из людей, которые так думают, вы еще не стали целостной. Вы не стали целостной самим собой. Потому что замужество, муж или наличие семьи или детей не дает счастья. Это иллюзия, это мираж, когда человек так думает. Надо научиться быть счастливыми без наличия этих всех вещей. Это тяжело. Если кто-то смотрит на вас, когда вы говорите «Аминь», и думает, ну, тебе легко сказать «Аминь», потому что у тебя все это есть. А вот побудь на моем месте, и ты поймешь, что так не так легко. И я ее посадил ее и начал ей некоторые вещи объяснить, что слушай. Now, кто из вас, присутствующих в этом зале, когда-то были замужем, или, женщина, были замужем когда-то, или до сих пор замужем, помашите рукой. Либо замужем сейчас, либо когда-то замужем. Держите руку вверх. Женщина. Помашите рукой этой. Помашите этой рукой. Помашите этой рукой. Помашите этой рукой выше. Now, кто из вас может подтвердить мои слова, что действительно до замужества жил в этой иллюзии, что я влюблюсь, найду хорошего человека, создадим семью, и я уже состоялась, я уже прожила жизнь. И кто так же быстро осознал, что если ты до того не был счастлив, что усугубляется это твое несчастье еще, не то, что остается такой несчастливым после свадьбы, оно усугубляется. Оно умножено на 10. Действительно, я вам 100% говорю. Если вы были несчастливым до брака, и вы думаете, что брак поможет, когда вы выходите замуж или женитесь, оно не только остается прежнее состояние, оно становится хуже в 10 раз. Поэтому приходится с нуля опять нарабатывать условия, чтобы быть счастливым. Но зачастую не получается. Потому что, если ты не будешь жить по этим принципам, все равно не будет этого счастья. Это во-первых. Во-вторых, все равно не получается, потому что ладно, когда тебе нужно было быть себя сделать счастливым, когда сам один живешь. Легче одного сделать счастливым, чем когда у тебя еще хвост такой длинный, под названием мужа, еще и детей. Это можно говорить приговор. Я вам точно говорю. Это приговор. То есть это счастье не видать, короче. О чем речь? Речь идет о том, что нам надо менять свой менталитет. Нам надо поменять свои... Если мне удастся донести до молодых девушек, женщин, мужчин, что вы можете быть счастливы без всего этого, я вам скажу, с этих молодых людей можно будет перевернуть горы. Можно строить истории. А потом, в конце концов, они еще и в добавку получат все это, от чего они освободили себя изнутри. Но это только как в добавку. И это уже только как вам сказать, как дополнение, которое человек еще и придется справляться. Это то, что еще отнимет счастье чуть-чуть. И еще надо тогда еще и научиться справляться с этим положением. Поэтому нужно уже научиться быть уравновешенным.
целостным до того. Потому что когда ты выйдешь замуж или женишься, вот твоя целостность покачается 100%. Надо настолько уже быть счастливым до того, что после свадьбы, чтобы твоя способность жить по принципам счастья была настолько незыблемым, что ты сможешь его принести при наличии посторонних. Но кто мне скажет, что он действительно убедился в том, что выход замуж для этой сестры, я хочу, чтобы эта сестра это убедилась в этом, что оно не добавляет к счастью. Счастье или жениться. И счастье это может добавиться на полгода, на 6 месяцев, может быть. И все. А после 6 месяцев идет труд. Жестокий труд. Причем труд иногда на всю жизнь потом уже идет. То есть оно не приносит счастья. Поймите, друзья, чтобы быть счастливым, я не счастлива. Это называется сожаление. Само сожаление. Мне ничего не радует. У меня этот дом есть, квартира, у меня эта машина есть. Но кому это нужно? Представляете? Это дурацкое, извините, мышление. Это такое мышление, это мышление самоубийственное. Это такое мышление, которое, как это кому нужно? Я говорю, чем ты занимаешься? Почему ты создана? Она говорит, я должна делать то. Ты говоришь, кому нужно? Квартира нужна тебе, чтобы была тебе где, куда приходить спать, спокойно отдохнуть, восстановиться, и потом проснуться утром и идти служить людям. Этим людям, которые ты служишь, благодаря тому, что ты набрала крепость, это что им не нужно? Они счастливы. Машина кому это нужна? Ты думаешь, что когда ты будешь возить эту мужчину домой, чтобы прописать ее в себя в квартире, тогда ты будешь счастлива, да? Соберет эту квартиру, тогда ты станешь счастливым. Или ты думаешь, что когда ты будешь катать его в своей машине, тогда ты станешь счастливым. Эй, стань трезвой. Смотри трезво в жизнь в глаза. У тебя только дополнительные проблемы бывают. Надо так научиться жить, чтобы благодарить Бога, благодарить судьбу, благодарить Иисуса, благодарить Творца за твою жизнь каждый день, просыпаться, радоваться, что ты можешь вообще идти и просто радоваться жизнью. Вот эти все блаженства, которые написано, они дают счастье. Они дают счастье. Не что я имею, или что я не имею, или что я буду иметь, или что я не буду иметь, дает счастье. Надо мне научиться быть счастливым, если у меня не будет жены. Я должен научиться, и вот это проверка, это искренняя проверка, насколько я действительно верующий, как я говорю. Я должен научиться быть счастливым, если у меня не будет всего этого. Но если я начну практиковать, видите, почему мы с вами не практикуем Библию? Мы не практикуем эти блаженства. Вы знаете, почему мы не практикуем? Потому что мы не смотрим на эти пункты как источник счастья. Вы знаете, на что мы смотрим? Я служу Богу, хожу на служение, молюсь, все хорошо. И Бог мне дает счастье в виде хорошую работу, хороший контракт, благословение в семье, хороший муж, покой дома, послушные дети. И мы думаем, вот это и есть счастье, о котором Бог говорит. Это не есть счастье, о котором Он говорит. Это не есть. Счастье, о котором Он говорит, идет изнутри тебя. Независимо от того, что происходит вокруг тебя. Ты все равно счастлив. Счастье, о котором Он говорит, приходит к тебе, потому что ты умеешь быть, допустим, нищим духом. Человек, который научился быть нищим духом, от этой нищеты приходит это счастье. От этой нищеты духа, эта нищета духа превращается
в источник, как фонтан, который потом генерирует это счастье. Вот это как один пункт. Следующий пункт, допустим, блаженный плачущий или какой там следующий. Плачущим, да? Вот это плачь. Не просто то, что ты встаешь утром и плачешь от депрессии. И я не с кем поделиться этой радостью. И эта квартира команда уже. Ну, Бог обещал утешить. Может, я поплачу, меня утешит. Это не то, о чем говорит. Тут говорит о другом, что плачущий за сокрушение, это сокрушенность духа. Когда ты плачешь за свое состояние греховности. И ты можешь плакать за то, что Он, благодаря Его жертву на кресте, если мы постоянно будем жить этим воспоминанием, тебе никогда вспоминаешь, что у тебя нет чего-то там или чего-то там. Ты счастлив от того, что ты прощен и омыт кровью Иисуса. И что твое имя записано в книге жизни, что ты зачислен в число тех, которые будут провести вечность с Богом. Вот это наивысшее счастье. Все остальное это отвлечение, distraction. Это все остальное это отвлекающие моменты. Жена, муж, все это работа, это уже отвлечение. Тоже отвлекает. Но когда ты можешь плакать от того и рыдать, от того, что сокрушаться, что Бог тебя простил, Бог помиловал тебя, что чем ты мог бы заслужить это. И ты можешь также плакать и рыдать за еще людей, которые не познали. Сокрушаться просто перед Богом. И за тех людей, которые должны это еще познать. В этом сокрушении ты искупаешь, ты ходатайствуешь за их души, за их спасение. И это такое дает счастье, и такое дает кайф от того, что благодаря твоему сокрушению и твоему плачу, твоей плаче, теперь миллионы людей или тысячи людей познают эту истину. И они попробуют это же спасение, которое ты попробовал. Это такое счастье, друзья мои. Что тебе не будет лазить в голову это все ерунду какую-то, что машины нету, я пешком хожу или что такое. Тебе покажется это все как ерунда. Как ты мог пуститься до такой уровня? Как ты начнешь тебе дивом даваться, что, Боже мой, как я вообще мог? Это начинает выглядеть как унижение какое-то оскорбление какое-то, позорящее какое-то положение. Как я мог пуститься до такой степени, чтобы только об этом и думать? Люди, которые страдают депрессией, это из-за того, что они отошли от принципов автора жизни. Вот способность работать над собой, чтобы каждый из этого блаженства восторжествовалось и стало практичным в нашей жизни, это то, что гарантирует нам, Божьи братья, счастливую жизнь на земле. Итак, мое следующее домашнее задание. Я еще не закончил проповедь, но я вам дам одно домашнее задание. Я сказал в прошлый раз расписать эти все блаженства. И какой оно вам урок, как вас урок учит, и какие ваши любимые, это самое, доказать и так далее. На этот раз, это домашнее задание будет на каждый день до конца года. Помните, сегодня 2 июля, это 6 месяцев остается. Вам нужно найти эти все блаженства, расписать их, поставить и наклеить их в видном месте, либо по 5, или по 3, или по 10, или по 1, и вытаскивать, и ставить в видном месте. Если, допустим, вы вытянули блаженный нищим духом, и вы поставили, допустим, на холодильнике, потому что вы кушаете каждый день, да? Или пьете. И вы смотрите на него, задание в чем заключается? Задание заключается в том, чтобы размышлять над этим и думать, и повторять эти слова, блаженный нищим духом, пока это не станет плотью у вас.
И молиться Богу, Господь, помоги мне, чтобы это стало плотью во мне, блаженным лишним духом. Я хочу быть нищим духом. И думать, и размышлять над этим. Что значит быть нищим духом? Значит, посчитать себя как никто. Что значит нищим духом? Это значит, что вообще сокрушаться перед Богом, как будто вообще ничего не заслуживал, не заслужил, не заслуживал, ничего не достоин, ничего. То есть, и научить себя, и навязать себе это, пока это не станет, не почувствуете, что я действительно стал таким. Прочитать, допустим, Божье, что значит нищим духом, и прочесть это слово много раз, интерпретации, комментарии, что значит нищим духом, и применять это к себе, применять это к себе, что я такой или нет. И когда ты почувствуешь, что да, я такой, я чувствую, что оно дошло до меня, оно вошло во мне, тогда ты снимаешь это. Через 2 недели, или через 3, через месяц, через 2. Сколько бы ни стоило, да, вам его, чтобы оно вошло в вас, оно там должно висеть. И когда оно уже вошло в вас, вы почувствуете, что вы поработали над собой, что оно дошло, тогда вы снимаете и ставьте следующее. И так дальше. Теперь вы поняли, почему это на полгода задание? Может быть, даже полгода не хватит. Но надо каждый день по несколько раз, с утра до вечера. Если вы будете бомбить небо и молиться днем, ночью, утро, сколько раз вы видите его и сколько раз просите у Бога, чтобы он помог вам стать таким, вы увидите, что эта молитва будет отвечена. Вы действительно станете таким. И тогда счастье не будет в вещах. Счастье тогда станет внутри вас. Как он тогда говорит, Царство Божье внутри вас есть. И счастье не надо будет уже тогда искать отсюда-то или откуда-то. Счастье оно будет как ружье, исходить из внутри вас. Из качества, которое удалось вам внутри назидать и построить внутри. Но я вам скажу, что я первый год моего христианства, я думал, что Бог меня любит. Когда я начал, я это применял, но я так делал, как я сейчас вам говорю, по Матфею. Но я же вам не хочу сказать, через чего я проходил. Не только блаженство, тут хорошо, что я блаженство только вам даю, а я его считал, я вот применял к себе с 5 главы до 7. Каждый стих, я думал, что он меня убьет, порвет. Я боже мой, каждый стих просто не такой, и все. И когда вы видите результаты, допустим, сейчас, да, какой-то успех есть, или какой-то результат есть, и вы думаете, что это просто, человек хороший, и все. Вы такой хороший. Нет, это труд. Это потому, что кто-то трудился над собой. И если мы с вами будем платить такую цену и вот так взяться за собой, не жалеть себя, но мы были такие отвратительные, вот он говорит, счастье да будет, а оно меня загнало в депрессию вообще. Потому что я вижу, что не получается. А потом я в каждом стихе новую депрессию меня загнал, потому что я не знал, как делать. Не получал, я думал, боже мой. Но после этой моей депрессии, потому что, почему депрессия? Я не хотел умереть. Плоту неудобно тогда. Надо переломать, перестроить плоть, свои взгляды. Тогда ты начинаешь понимать, что ты не такой. Я оставил его, потом сказал, что нет, это невозможно. Это только каким-то святым возможно. Потом, конечно, у меня еще были проблемы, то, что у меня были не... Это я только что покаялся. У меня не было интерпретации правильной. У меня были идеальные такие. Вы знаете, когда вы каетесь только, то есть, слишком вот такое черное и белое. Черно-белое такое истолкование. То есть, вот это меня убило. Я не знал, что поэтому тяжело было для меня. Я не понимал, как его правильно понимать. И я просто вот так на прямую, как это сказать, прямолинейно как-то вот.
Да, я его просто брал, как оно написано. А она и так нужно было его понять. По букве закона. А закон никто не может соблюсти закон. И оно для меня действовало как закон и все. Но потом, когда я уже рос и уже считал интерпретации, комментарии, я понял, что не всегда, как я думаю, Бог хотел больше менять мое сердце. Все это имеет ситуацию. Но я думал, что плакать, а я начинал плакать физически, допустим. А я не знал, что это имеет в виду просто сокрушение сердца, чтобы сердце было мягкое. Чтобы человек мог сокрушить свое сердце перед Богом. Не просто плакать физически за какие-то вещи, или, допустим, нищий духом. Как это быть нищим духом? Это почти то же самое состояние, когда ты действительно ляжешь перед Богом просто пластом и говоришь: Господь, я никто, ты все во всем. Когда человек полностью зависим от Него. Что не я уже, ничего от меня уже не зависит, я полностью от Тебя зависим. Вот я не понимал этого всего. Но когда это дойдет до нас, когда мы возьмем это домашнее задание и начнем применять к себе вот эти блаженства, друзья, ты будешь не замужем, и тебе не захочется идти повеситься на шее кого-то, лишь бы. Ты будешь такой счастливым, ты поймешь, что это счастье от этого не зависит. Ты будешь эти качества в тебе. Ты поймешь, что это не зависит, у тебя машина есть или машины нет, или какой дом у тебя есть, или квартира, или что происходит с кредитами, или суд, или что. Ты будешь жить над этими всеми вещами. Кто-нибудь слушает моя линия? Как? Иисус знал требования к жизни. И Он знал, что будучи автором жизни, Он знал заставляющее, с чего мы созданы. И Он знал, что именно вот эти детали, именно вот эти принципы смогут по-настоящему сделать нас счастливыми. Он знал, из чего мы сделаны. Он просто знал нашу натуру. И Он знал, чем напитать эту натуру, чтобы эта натура была насыщена. Он знает, в чем потребность этой натуры. Он знает, в чем его потребность. Вот потребности этой натуры, твоей душе, твоей жизни именно в этом заключается. И когда ты будешь насыщен и насыщена изнутри, ты начинаешь сиять радостью и счастьем снаружи. Но, как часто люди живут? Люди часто думают, что это все для слабаков, для слабых людей, и начинают делать наоборот. В миру все принято наоборот. Если ты хочешь, чтобы тебя уважали, надо наоборот быть наглым, или каким-то, агрессивным, или, такой грубый. И ты думаешь, что вот этим самым ты становишься это самый крутой, особенно мужчины. Вот. А смириться это никому не вредно. То есть, вот это все, если кто будет жить вот так, как противоположно, давайте я по-другому скажу. Вот здесь говорится о том, блаженны, блаженны нищим духом, плачущие, кроткие, алчущие, милосердные, чистые сердца и так далее, да? Если мы будем жить, там написано, какие будут последствия благословения. Но обратное тоже правда. Обратное тоже истина. Значит, если мы живем противоположно этим принципам, этим ценностям, значит, мы себе заказываем депрессию. Мы себе заказываем горькую жизнь. Если написано блаженны нищим духом, значит, гордые люди будут иметь тяжелую жизнь. Они никогда не смогут на самом деле вкусить счастье. Если ты гордый, ты противоположность этого, у тебя не будет счастья по-настоящему в жизни. Если написано блаженны плачущие за правду и так далее, и плачешь за правду, именно это тебя задевает, ты плачешь
Ty budeš polušat благословение, но тот, кто не плачет, тот, кто видит неправду, как оно происходит по всему миру, говорит, это не надо обращать внимание. Не плачет ни за свои грехи, ни за грехи других. А зачем? Зачем скорбеть, потому что люди плохо поступают. Вот такие люди уже себя заблокировали в пути счастья. Счастья не будет у такого человека, потому что он не выполнил условия. Допустим, если говорят, что жаждущий за правду, сейчас, блаженный жаждущий за правду, а тебе все равно, правда, ты заблокировал себе пути к счастью. То есть ты можешь набрать уже после этого сколько хочешь квартир. Ты можешь уже набрать после этого сколько хочешь мужей. Ты можешь уже после этого набрать себе сколько хочешь жен. Ты можешь уже сколько захочешь самолетов купить. Все равно не будешь счастлив. Потому что ты не выполнил главные условия счастья. То есть вот эти вещи, что Иисус говорит, блаженные, такие. Это есть основополагающие жизни. Это то, на чем жизнь основана. Кто будет вот так жить, изнутри того потечет река воды живой. Он будет счастливым автоматом. Братья и сестры, пусть Бог спасет из нас от мышления и менталитета того, что что-то у меня будет, или что-то у меня решится, и тогда я буду счастливым. Вот это самая главная наша проблема. Пусть Бог спасет нас от этого всего. Вы тогда скажете, чего? Почему тогда нужно стремиться к чему-то в жизни? Зачем тогда надо стремиться жениться, выйти замуж? Зачем тогда учиться? Зачем тогда профессию достигать? Зачем тогда популярность или известность? То, что вы проповедуете, пастор. А я вам скажу, почему зачем. Это все должно быть сделано, это все должно быть покорено. Желание угодить Богу. Я хочу выйти замуж, потому что я хочу этим прославить Его. Я хочу жениться, чтобы явить Его славу в этом браке. Я хочу достигать политическую должность или экономическое процветание, чтобы этим служить Ему. Но вы знаете, что зачастую мы можем это говорить. Зачастую легко это говорить. Но если это не так от сердца, если это не так внутри, Бог-то видит. Не обманешь Его. Все, что мы делаем в этой земле, должно быть покорено вот этой главной мыслью, главной задачей. Жить для Него. Жить, чтобы явить Его задачу. Жить, чтобы выполнить Его миссию. Ради этого мы были созданы. Он сотворил нас для этого прежде всего. И Он хочет, чтобы мы были счастливыми, исполняя нашу миссию на земле. А счастливыми мы можем исполнять нашу миссию, когда мы делаем, мы ищем это счастье по Его инструкциям, по Его подсказкам, по Его принципам, ценностям. Но зачастую те, которые хотят иметь машину хорошую, дом хороший, выйти замуж, жениться, детей, вы знаете, мы хотим это все делать для себя, прежде всего. Это истина так говорит. А это большой процесс смерти, чтобы убить и убить себя и действительно посмотреть Бога лицо к лицу и сказать Ему, честно, Господи, Ты видишь мое сердце, я своего не ищу. И я этого всего хочу не для себя, а для Тебя. Какой нужно тогда быть честными? Какой нужно уже пройти процесс переформирования очень сильный. А это никто не сможет сделать. Это ни у кого не получится, если мы не возьмем эти блаженства и применять их к себе. Вот так по-настоящему, чтобы наши сердца действительно стали настоящему, по-настоящему чистыми.
Блаженство эти. Блаженство. Это путь к счастью. Великое счастье. Это то же самое, что он говорит. Великое счастье будет тому, кто научится быть нищим духом. У него великое счастье. Великое счастье будет того, кто жаждет правды. Великое счастье. Великое счастье. Я не хочу просто какое-либо счастье. Великое счастье. А для этого не придет, потому что у меня рушая церковь, или растущая церковь, или большая церковь. Не придет. Великая радость будет независимо от того, что меня окружает, что я имею. Великая радость будет, если я, пастор Сандей, или как бы вы меня не звали, епископ, апостол, великой радости не будет, великое счастье не будет у меня даже, если я не приму это, принимаю это в себе. Если вы это сделаете вовремя в жизни, жизнь будет счастливее больше. Если вы это позже сделаете, будет миновать вам счастье, только пока вы это не примиритесь и не сделаете то же самое.